Твой милый взор, невинной страсти полный, золотой рассвет небесных чувств твоих, не мог, увы, умилостивить их, он служит им укорою безмолвной. Сии сердца, в которых правды нет, они, о друг, бегут, как приговора твоей любви младенческого взора, он страшен им, как память детских лет. Но для меня сей взор благодеяние, как жизни ключ в душевной глубине, твой взор живет и будет жить во мне, он нужен ей, как небо и дыхание. Таков в горе духов блаженных свет, лишь в небесах сияет он небесный, в ночи греха на дне ужасной бездны сей чистый огонь, как пламень адский, жжет.